Добряк, Алёнушкины сказки. Баю, баю, баю. Один глазок у Алёнушки спит, другой смотрит. Одно ушко у Алёнушки спит, другое слушает. Спи, Алёнушка, спи, красавица, а папа будет рассказывать сказки. Кажется, все тут. И сибирский кот Васька, и лохматый деревенский пес Постолька, и серая мышка Нарушка, и сверчок за печкой, и пестрый скворец и в клетке, и забияка петух. Спи, Алёнушка, сейчас сказка начинается. Вон уже в окно смотрит высокий месяц. Вон косой заяц прискакал, приковылял на своих валенках. Волчьи глаза засветились желтоватыми огнями. Медведь Мишка сосет свою лапу. Подлетел к самому окну старый воробей, стучит носом о стекло и спрашивает: скоро ли все тут, все в сборе, и все ждут Алёнушкины сказки. Один глазок у Алёнушки спит, другой смотрит. Одно ушко у Алёнушки спит, другое слушает. Баю, баю, баю.